Вот, засыпали нашу море лужу. Вот. Тут была лужа огромная. Много лет. Была. Ну, сколько я тут работаю в Меге, столько она была. Значит, 6 лет. Вот ее неожиданно засыпали. Вот как быстро у нас администрация реагирует. Эта грязь как бы осталась грязью. Ее еще не засыпали, может. Ну, молодцы. По крайней мере, дождь идет, а лужи нет. Чудо. Хорошо. Так добро.